Перед началом этого видео сделаю небольшое предисловие. Это видео было сделано 14 марта в 2023 году Петриком или Феликсом, и это перезалив одного из его видео, если быть точнее сериала, не обревшего популярности, хотя имел шансы даже вытеснить те самые страны ютуберов. Приятного просмотра! Проходи. Наша цель — захватить контроль над той станцией, дабы забрать части с ресурсами. Замечен враг. Передаю ответчику. Значит, будет подкрепление и не будет огонь захватить вас. Боже мой! Давай. Отлично. Дорога расчищена. Стоп, что за фигня? Отступаем. Остальным солдатам остановить и не дать захватить базу. Скоро будет высадка элитных солдатов. Но мы же не выполнили цель. А я смотрю, ты хочешь подохнуть под обстрелами. Знаете, что я так бешусь, ору? Потому что я тоже россиянин. И меня раздражает ужасно, когда россияне шуткуют. Император, мы смогли отбиться от солдатов ВАИП. Они отступили, но наша база и войска очень сильно пострадали. Вот же сучара такая. В следующий раз им не поздоровится. Итак, как вы знаете, теперь я заместитель ВОИП и могу делать все, что захочу. Но это же не означает... А ну молчать. Ваша задача проникнуть в центр ОЦЛ и выкрасть их мощный танк, тем самым у нас будет очень сильное оружие в стране. А у них такого не будет, и мы станем самой сильной страной. Но так же нельзя. А ну лямку завяжи. Мы с ОЦЛ союзники, и вас легко пропустят туда. Дальше дело за малым, выкрасть танк с помощью машин, пока никого нет, ну и притащить в ВОИП. В общем, хватит базарить, а ну давайте быстро пошли, пока я вас не выгнал.